Добрый день, друзья! С вами Фатина. Рада приветствовать вас на своем канале. И сегодня у нас будет видео на тему, что стучит, что на пороге гремит. Да? То есть самое такое вот ближайшее предсказание, что вас ожидает на самое ближайшее время. Так, ну давайте посмотрим. Выбирайте, определяйтесь. У нас будет 3 фигурки, да, вот такой вот красивый дракончик. Вот. Второе, он будет у нас первый. Второй у нас вот такая Будда будет фигурочка и тигренок. Итак, определяйтесь. А мы с вами смотрим. У нас первое идет предсказание для дракончиков, для тех, кто выбрал дракончиков. Итак, смотрим, что же стучит, на пороге гремит. Что стучит, на пороге гремит. Но смотрите, мои хорошие, вам здесь говорят о том, что вы человек, который умеет договариваться, да, и вам говорят о том, что вы можете упустить какую-то ситуацию в своей жизни, когда вы можете договориться, о какой-то прибыли, о получении каких-то денег, о материальной, да, то есть притоку в материальном, но вы можете упустить этот шанс, так сказать, да. И вот с учетом того, что вы умеете договариваться, вам говорят и перевернутый паж пентаклей, говорит о том, что не упустите шанс договориться о каком-то деле, который принесет вам материальную прибыль и выгоду, да? А здесь говорят о том, что вы можете упустить именно такой шанс. Так вот, вам нужно повернуть эту ситуацию наоборот, учитывая ваши способности договариваться. Смотрим еще, что ожидает вас. Что гремит, на пороге стучит. Но смотрите, здесь опять же говорят о том, что, вот смотрите, здесь говорят, вас предупреждают о том, что вы можете упускать сейчас шансы. А сегодня у нас прекрасная возможность, да, у нас сегодня такая зеркальная дата 12-12, да. Смотрите, звезда – это исполнение желаний. Туз пентаклей перевернутый, да, то есть исполнение желаний, но туз пентаклей вы как будто бы не берете этот шанс на исполнение своего желания. Переворачиваете вот эту какую-то договоренность, да, опять же, упускаете шанс. Так вот, я вам еще раз говорю, переверните ситуацию и именно возьмите этот шанс, не упустите его для того, чтобы ваши желания исполнились. Это может касаться как материальной сферы, опять же, какого-то притока к вам в жизнь материального блага. Также это может и указывать на личные отношения, да? То есть как будто бы вы, возможно, из-за того, что вы не вкладываетесь, либо не захотите как-то проявляться в отношениях, да, с кем-то, можете эти отношения просто потерять. А они, по идее, изначально для вас идут как исполнение желания. То есть эти отношения можно развивать, да, и они, в принципе, будут для вас хороши. Так, ну и последний. Давайте посмотрим, что стучит, на пороге гремит. Так, смотрите, вам здесь говорят о том, что вы, ну, в основном смотрят девочки, да, то есть вы королева жезлов, вы женщина, девушка, которая своего не упустит, да, и здесь как раз-таки говорят о том, что вы поспешите все-таки, да, вот не зря я сейчас это говорила, что вы поспешите, проявите свою интуицию, проявите свои какие-то магические способности, а здесь у нас черный котик, да, вот, и не упустите свои шансы, и быстренько, да, то есть вот семерка пентаклей здесь говорит о том, что вы не ждете, а убыстряете процесс, да, то есть вы здесь быстренько порешаете вопросы и возьмете вот те шансы, о которых я сейчас вам говорила. То есть не прогадаете, мои хорошие. Вот такой у нас был первый вариант с вами, те, кто выбрал дракончика. Так, давайте посмотрим второй вариант. У нас будет с вами Будда. Те, кто выбрал Будду. Так,
Давайте посмотрим, что стучит на пороге, гремит. Что стучит на пороге, гремит. Для второго варианта. Итак, что стучит на пороге, гремит. Ну, смотрите, вот здесь вот почему-то вот для многих показывают, что, да, как будто бы есть выбор. Вот вам говорят о том, что в вашей жизни есть выбор. Это может, опять же, касаться личных отношений, может касаться какого-то дела, да, вот. Но либо вы не выбираете отношения, потому что считаете, что вы в этих отношениях можете стать жертвой, да, то есть я не хочу, вы говорите, жертвовать собой, я не хочу жертвовать своим временем, своей свободой, да, вот в этих отношениях. То есть здесь вот такая ситуация. Либо же здесь опять же говорят, что я не хочу что-то заканчивать, либо, да, то есть какое-то дело вот выбирать, потому что я считаю, что это дело невыгодное, неприбыльное для меня. То есть здесь вот, а это так и есть? Вот скажите, это так и есть? Нет, мои хорошие. Не так и есть. Здесь опять же тоже говорят вам о том, что все-таки рассмотрите лучше вот эти ситуацию выбора, да, то есть и не одну, возможно, которая вас будет ожидать в ближайшее время, потому что вы можете ошибаться в своем видении. Давайте еще посмотрим, что стучит на пороге, гремит. Так, ну смотрите, здесь говорят о том, что у кого-то идет прям исполнение желания, связанное с какой-то дорогой, с переездом, да, с переменой места жительства. Возможно, у кого-то идет в ближайшее время совершение какой-то сделки, да, то есть, может быть, вы продаете, будете продавать, либо будете покупать что-то и регистрировать вот это все в государственном учреждении, то есть подписывать соглашения и договора. У кого-то здесь говорят о том, что вы очень легко. Вот те, кто, например, в поисках работы, говорят о том, что может исполниться ваша мечта. И вы вот прям, знаете, вот вообще не ожидаете и очень легко найдете вот такую супер прекрасную работу, которая вам вообще будет заделом на, возможно, на долгое будущее, да. То есть вы будете, это вот работа из категории «хожу на работу как на праздник». То есть она вас будет вообще устраивать и материально, и морально, эта работа. Также здесь может проиграться, что у кого-то, да, что стучит на пороге, гремит, это что вас ждет повышение в должности на работе, что вас оценят по заслугам, предложат вам какую-то новую должность, да, хотя вы, собственно говоря, вообще этого даже не ждали и не ожидали. Вот. Замечательно вообще, да. У кого-то здесь может даже проиграться выигрыш в лотерею, мои хорошие. Покупайте лотереечки, на Новый год там разыгрывается, по-моему, 2 миллиарда рублей. Вот, сама хочу купить, поэтому дерзайте свое счастье. Что стучит на пороге, гремит. Ну, вы выйдете из каких-то страхов, выйдете из каких-то ограничений. То есть, давайте посмотрим. Вот что здесь, с чем это связано. Вы знаете, вот все-таки вот на самом деле говорят о том, что вы, возможно, кто-то боялся из вас вот завершения чего-то. Возможно, завершить какие-то отношения, либо сделать какой-то выбор. То есть у вас с этим были связаны какие-то вот переживания, страхи. Возможно, вы долго прям не давали себе, не разрешали или не разрешаете, вот, допустим, принять какое-то решение, боитесь, да, что оно будет там не для вас, не в пользу, там, а во вред. Здесь говорят о том, что вы наконец-таки вот выйдете вот из этих таких ограничений и вот, возможно, даже сами себя вы вгоняли вот про ту жертву, о которой я вначале говорила, да, то есть какие-то ограничения, нежелание двигаться, понимание, что вы себе, может быть, внушали, что мне ничего не получится, все будет плохо, если я сейчас вот, так сказать, вот что-то сделаю, то я только испорчу ситуацию. Так вот здесь говорят о том, что вот такие, так сказать, возможно, установки по самоограничению, вот эти вот внушения негативные, да, они в вашей жизни заканчиваются, да, вот. И я, конечно же, вот желаю исполнения желания, которые здесь вот показали, да, то есть, а вообще, может быть, даже вот выигрыш в лотерею. Всем этого желаю. Те, кто загадал,
да и не всем, даже всем остальным, выиграть в лотерею на Новый год, да, чтобы ваше желание исполнилось. Так, ну а мы с вами переходим к третьему варианту. Те, кто загадал тигреночка, да. Так, давайте посмотрим, что ожидает, что стучит на пороге гремит. Третий вариант – тигренок. Что стучит на пороге гремит. Третий вариант. Итак, поехали. Что стучит на пороге гремит. Так. Ну, смотрите, говорят о том, что, возможно, вы ожидали какого-то хорошего известия, либо ждете какого-то хорошего известия от своего друга, либо от своей подруги, да. Возможно, это известие связано с каким-то делом. Может быть, вы ждете, например, что ваша подруга там решит для вас какую-то ситуацию. Вот, ну, предположим, она вам пообещала договориться там у себя на работе, что вас возьмут на работу работать, да. Это для тех, кто, например, там хочет поменять место работы или кто без работы находится. Но пока что я вижу, что как будто бы вот эти вести, если вы их в ближайшее время ждете, как будто бы пока что они к вам не приходят, да, то есть пока вот вестей нет. То же самое я могу сказать, если это касается, ну, допустим, личных отношений, да, то есть здесь говорят о том, что человек, проявлений, от которого вы ждали или ожидаете, допустим, да, пока что проявление от этого человека в ближайшее время не ожидается, не будет, потому что всадник и собака перевернутые. Для кого-то может проиграться, знаете, как я вам скажу, будьте аккуратны, да, не доверяйте свои какие-то тайны людям. Даже, я бы сказала, вот в ближайшее время, даже каким-то близким, приближенным. Потому что, ну, бывает всякое в жизни, к сожалению, да. Чтобы, как говорится, вот пока не сбылось, ничего не рассказывай. Поэтому, будь то это какие-то там работа, материальная сфера, личные отношения. Поэтому, мои хорошие, вот это как совет, примите как совет. Давайте посмотрим, что еще стучит на пороге гремит. Так. Императрица, это женщина, квирент, мыши. Смотрите, третий вариант, прям здесь вот конкретно какие-то сегодня у нас идут предостережения. Смотрите, о чем здесь речь? Здесь говорят о том, что, вот о чем я сейчас говорила, не верьте ничему и не доверяйте никому, да, потому что здесь как будто бы придет информация для вас, но информация может касаться либо какой-то, то есть может быть просто неверная информация, вас хотят дезинформировать, да, то есть каким-то вот этим сообщением, известием вас могут просто, ну, как сказать, либо настроить негативно на какого-то человека, например, даже, может быть, на близкого человека, либо на своего какого-то друга. То есть, например, вам придет какая-то женщина, там, я не знаю, соседка, либо даже ваша какая-то подруга или еще кто-то, да, и скажет, что там твой мужчина тебе изменяет. Я его там вот видела там где-то в компании там или с кем-то, он с женщиной с какой-то шоу и так далее. Мои хорошие, не верьте этому сообщению, не верьте этой информации, пока сами не убедитесь и не перепроверите. Потому что здесь говорят, что здесь может быть вот либо это специально, либо это преувеличено может быть, да, вот такая информация. Что здесь еще? Также здесь говорят о том, что можете получить, опять же, какой-то документ, письмо, известие, квитанцию какую-то, по поводу которой нужно просто будет идти и разбираться куда-то в казенный дом. То есть, может быть, даже, может быть, это на работе связано. Может быть, вот вы на работе будете разбираться по поводу каких-то документов, бумаг, выяснять. Ну, например, там, может быть, кто-то там будет на работе ревизию делать, у вас обнаружится недостача, предположим, да, и вам придется перелопачивать все документы, выводить остатки и так далее. У кого-то там еще какие-то документы, вот. Но по поводу них, то есть, нужно будет что-то прояснять. То есть, информация, вот, связанная с какими-то документами, она будет для вас, так сказать, немножечко вас огорчит, вот, да, но вы, прежде чем делать вот какие-то выводы, сначала должны как будто бы разобраться и вот не верить вот первичной, так сказать, информации. Я бы вот так сказала. Так, ну давайте еще посмотрим, что стучит на пороге, гремит. Так, мои хорошие, ну вот
Третий вариант, я, конечно, желаю, чтобы у вас вот это то, что я говорю, не очень хорошая информация, чтобы она вообще, так сказать, не проигралась у третьего варианта, да. Ну, а если уж у кого будет проигрываться, то проявите свою интуицию и воспользуйтесь вот сейчас вот этой информацией, то есть примите ее к сведению. Так сказать, предупрежден, вооружен. Вот здесь о чем говорят? Здесь говорят о том, что, возможно, вы рассчитывали на какие-то отношения с кем-то, да, что они у вас сложатся, что они у вас будут развиваться в лучшем формате, предположим, что вы съедетесь с мужчиной, либо помиритесь, либо отношения, которые приведут, возможно, даже к браку вас. Может быть, кто-то ждет из вас, например, там, признание в любви, да, или же предложение руки и сердца по кольцу. Вот, но здесь как идут арканы перевернутые, и коса, как бы все это указывает на то, что, скорее всего, либо, ну, самый худший вариант, это вообще, как бы эти отношения разладятся, и вы расстаетесь, да. Более щадящий вариант, это просто, ну, не будет вот в тот, может быть, период, когда вы ожидали предложения руки и сердца, либо там совместное проживание в тот срок, то есть оно как бы не реализуется, вот в который вы его ожидали, да. Вот, а у кого-то может разладиться из-за того, что на самом деле партнер, ну, может быть, вам, допустим, вы узнаете о какой-то измене, либо на самом деле вот что-то между вами такое пробежит, так сказать, какая-то нехорошая кошка, черная кошка, да, мои хорошие. Но вот такой получился у нас сегодня расклад, да, просмотр. Я вас всех благодарю за подписки, за комментарии, за лайки. Благодарю вас, что вы заходите, смотрите видео на моем канале. Не прощаюсь, до новых встреч. С вами была Фатина. Пока-пока.